своего надежного Терешку в Ненарадово с своей тройкою, а для себя велел заложить маленькие сани в одну лошадь, и один, без кучера, отправился в Жадрино. Куда часа через 2 должна была приехать и мать Гавриловна. Дорога была ему знакома, а езды всего 20 минут. Но едва Владимир выехал за околицу в поле, как поднялся ветер, и сделалась такая метель, что он ничего не взвидел. В одну минуту дорогу занесло. Окрестность исчезла во мгле, мутной и желтоватой, сквозь которую летели белые хлопья снегу. Небо слилось с землей. Владимир очутился в поле и напрасно хотел снова попасть на дорогу. Лошадь ступала на удачу и поминутно то взъезжала на сугроб, то проваливалась в яму. Сани поминутно опрокидывались. Степь да степь кругом. Путь далек лежит, там в степи глухой замерзал ямщик. Замерзая он, чуя смертный час, он товарищу отдавал наказ: ты, товарищ мой, не попомни зла. Здесь, в степи глухой, схорони меня. Владимир старался только не потерять настоящего направления. Но ему казалось, что прошло уже более получаса, а он не доезжал еще до Жадринской рощи. Прошло еще около 10 минут, рощи все было не видать. Владимир ехал полем, пересеченным глубокими оврагами.